compliqué. Не так просто. Alors, quand j'étais adolescente, j'étais certaine que je deviendrais médecin. Когда я была подростком, то некоторые становились врачами. Mon père était dentiste, mon frère était dentiste, ma sœur était médecin pédiatre. Мой брат был стоматологом, а моя сестра врачом-педиатром. Au tout début de mes études, quand j'étais externe en médecine, je ne m'intéressais pas beaucoup à la maladie somatique en tant que telle, mais plus à la vie des patients et ce qui les avait conduits à l'hôpital, mais dans leur tête, leurs sentiments, leurs émotions. Когда я была уже экстерном в медицинском институте, не очень меня на самом деле интересовала соматическая патология пациентов, скорее меня интересовала жизнь этих пациентов, то, что их привело к госпитализации. То есть меня больше интересовало то, что находится в их головах, их эмоции. J'ai aussi beaucoup travaillé en réanimation néonatale, dans un lieu où on ne peut pas parler, et je me suis dit que ce qui m'intéressait moi, c'était la parole sur ce qu'on vivait. Я достаточно долго работала в реанимации послеродовой, связанной с неонатальной патологией. Там особо много мы не говорили, меня же в свою очередь всегда интересовало слово. À ce moment-là, je me suis dirigée vers la psychiatrie. J'ai été interne en psychiatrie. Et pendant mon internat, j'ai commencé mon travail analytique personnel. И это заставило меня повернуться в сторону психиатрии. И в интернатуру я пошла в психиатрическую. И именно во время своей психиатрической практики в интернатуре я начала свое личное психоаналитическое образование. J'avais commencé déjà à travailler alors que j'étais interne en médecine avec Michel Demuzan, qui m'avait beaucoup parlé de la psychanalyse et de la psychosomatique. В это время, пока я была в интернатуре, я уже много работала с Мишелем Демьюзаном, который посвятил меня в тонкости психоанализа и психосоматики. Il travaillait comme psychanalyste dans un service de médecine en gastro-entérologie. Он работал в учреждении медицинском, в отделении гастроэнтерологии. J'ai suivi son enseignement, j'ai fait mon analyse personnelle et puis à un moment, j'ai commencé à m'installer chez moi, à avoir des patients et à entrer en formation tant dans la psychanalyse que dans la psychosomatique. Спустя какое-то время я прошла свой личный анализ и начала принимать у себя пациентов. Одновременно с этим я начала свое теоретическое, психоаналитическое и психосоматическое образование. Donc pour moi, il y a une continuité entre ce que je fais aujourd'hui et le point de départ qui était mais comment les gens parlent de leur vie et de leurs sentiments. Есть определенная связь между тем, как я работаю и мыслю сегодня, и с той точкой, от которой я отталкивалась, то есть с тем, как говорят о себе, о своей болезни пациенты. Ça aussi, c'est une question difficile. Alors, je pense que... comment dire Le point de départ, c'est l'analyse personnelle. Конечно, точка отсчета – это личный психоанализ. C'est la confrontation dans le cadre du travail analytique avec son propre inconscient. Это встреча или даже конфронтация в кадре психоаналитическом со своим собственным бессознательным и со своей собственной историей. La confrontation avec des bonnes choses en soi, mais aussi avec des très mauvaises choses et beaucoup de violence. В этом противостоянии, конечно, присутствуют хорошие вещи, хорошие воспоминания и события, но также и плохие переживания. Это противостояние, в нем достаточно насилия присутствует. Et la découverte que cette violence peut s'intégrer.
à soi-même, ce qui donne des ouvertures formidables. И открытие, которое делается в ходе личного анализа, что вся эта жестокость и все это насилие может каким-то образом интегрироваться в нашу историю. Это поразительное открытие. Je crois aussi que la reprise de ce qu'on a été dans l'enfance, alors qu'on est devenu adulte, est un temps très important. И также открытие того, что очень важно в нашей сегодняшней взрослой жизни то, что происходило в нашем детстве. Je pense que tout ça conduit à avoir une vérité personnelle. И все это приводит нас так или иначе к открытию индивидуальной истины или индивидуальной правды. Et je dirais aux collègues qui ont envie de devenir psychanalystes de s'accrocher parce que c'est avec cette vérité-là qu'on travaille avec nos patients. И я могу посоветовать коллегам, которые желают стать психоаналитиками, как раз придерживаться этой истины, как раз добиваться этой индивидуальной правды, индивидуальной истины, потому что только благодаря ей возможна наша работа с нашими пациентами. Je dirais aussi que dans notre société actuelle basée sur l'immédiateté, les satisfactions immédiates, tout de suite, maintenant, la psychanalyse apprend à attendre. Особенно это важно сегодня, в том мире, который основывается на немедленном, мгновенном удовлетворении любых желаний, а психоанализ как раз позволяет или обязывает нас к некоторому ожиданию, к некоторому отсрочиванию. D'abord, en France, il y a les mêmes problèmes avec la psychanalyse. La psychanalyse d'enfant est quelque chose de très très difficile parce ça implique de travailler avec l'enfant et de pouvoir aussi travailler avec les parents. L'un ne va pas sans l'autre. Alors, comment dire? Il ne s'agit pas que l'enfant soit bon. Il s'agit de permettre à l'enfant d'être ce qu'il est lui, avec son potentiel et sa créativité personnelle. Donc, l'enfant bon des parents n'est pas forcément l'enfant dans la réalité, même jamais. Mais je pense vraiment qu'un travail correct avec les parents pour entendre leur inquiétude qui est légitime et leur angoisse, ça permet de travailler tranquillement avec l'enfant et ça donne des très très bons résultats. Ce qui compte pour nous, c'est que, en tant que psychanalyste, c'est que l'enfant ne soit plus dans un état de souffrance qui le déborde et qui le dépasse et qui inhibe ses capacités. On a envie qu'il puisse retrouver un développement harmonieux, mais pour être ce qu'il a lui envie d'être. Надо сразу оговориться, что во Франции примерно те же проблемы с психоанализом, что и у нас, ну то есть у вас в России. У нас тоже отдельная проблема, связанная с детским психоанализом или с работой с детьми. Потому что такая работа единственно может быть удачной только при условии, что и родители этого ребенка также находятся в терапии. То, что родители, что значит, они хотят исправить или сделать ребенка хорошим и удобным. Конечно, на этот запрос мы не отвечаем. Наша задача и сделать, и показать родителям возможность того, что ребенок может, используя весь свой потенциал, быть тем, кем он может стать и может быть. Но такая работа с ребенком, переполненного, возможно, и тревогой, и страхами, свойственными детскому возрасту, и этой тревогой, которая есть у его родителей, и которая вполне нормальна по поводу своего ребенка, спокойная работа с этим ребенком и использование потенциала этого ребенка возможно только при условии того, что его родители также работают в терапии. Si je peux rajouter, je pense que la psychanalyse de l'enfant permet aux parents qu'ils apprennent que la vie psychique, la pensée de leur enfant n'appartient qu'à l'enfant. И я полагаю, что цель психоаналитика, который работает с ребенком, состоит в том, чтобы показать его родителям, что психическая жизнь этого ребенка, которую они думают принадлежит им, на самом деле принадлежит только их ребенку. Je pense que
Sur le fond du travail, il n'y a pas de différence. В самой сути такой работы различий-то нет. Mais Но l'adolescent n'a pas de moyens et c'est souvent les parents qui payent pour lui. Но подросток не в состоянии, у него нет средств, обычно взрослые за него платят. Et avec l'adolescence, il est important d'essayer d'établir une confidentialité totale entre l'adolescent et son analyste, ce que les parents cherchent souvent à mettre en échec. И с подростком ведь мы стараемся установить эти совершенно и полностью конфиденциальные отношения, которые так не устраивают и которые все время подвергаются нападкам и которые могут разрушиться родителями. Sinon, c'est les mêmes problèmes qu'avec l'analyse d'enfants, c'est-à-dire qu'il faut savoir écouter la souffrance des parents qui est réelle et la prendre en compte, éventuellement diriger les parents sur un collègue si c'est pas supportable, mais rien de plus. Также ведь и нам следует при работе с детьми, когда мы понимаем, что их родители, этих детей, наших пациентов, переполнены тревогой и страхами, которые влияют на ребенка и на его психику, нам необходимо отправить этих родителей также в терапию. Alors actuellement, je pense que ça serait d'essayer de m'approcher du retentissement psychique des pathologies somatiques graves, en particulier des états cancéreux, des états cancéreux ou des maladies auto-immunes. Quels sont les liens entre la vie psychique et la survenue de la maladie? Voilà, c'est ça qui m'interpelle beaucoup. В настоящий момент я занимаюсь вопросами связи между психикой и соматикой. И в частности меня интересуют тяжелые соматические патологии, такие как рак и как аутоиммунные патологии. Я пытаюсь установить или обнаружить, или нащупать эту связь между психикой и установлением или развитием такой тяжелой соматической патологии. Je pense aujourd'hui que l'économie psychosomatique est fondamentale. Donc, c'est à partir de là que je travaille actuellement. Сегодня я уже уверена, что психосоматическая экономия является базовой, фундаментальной. Отталкиваясь от этого знания, от этой уверенности, я и работаю. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Our memories, they can be inviting, but some are altogether mighty, frightening. As we die, both you and I, with my head in my hands, I sit and cry. Don't speak, I know what you're saying, so please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. I'll wait. Qu'ils essayent d'être au plus près d'eux-mêmes. On travaille en analyse avec ce qu'on est soi-même. Donc, c'est s'approcher de cette vérité de soi. C'est comme ça que je le dirais. Et sans trop de crainte, quoi. Единственное, что сразу мне приходит в голову и что я бы хотела вам всем посоветовать, это постараться в своей аналитической работе, в личном анализе, оставаться как можно ближе к самим себе. Постоянно искать собственную индивидуальную психическую правду.
Вот и держаться этой правды. Вот, наверное, что бы я посоветовал.